Печь-камин Диметра имеет следующие характеристики. Высота 65 см, ширина 58 см, глубина 45 см, вес печи 121 кг, мощность 10 кВт, что позволяет ей отапливать площадь до 100 метров квадратных. Диаметр дымоотводящего патрубка 150 мм. Материал печи камина серый чугун марки SC20. Она имеет стекла с 3 сторон. Основное большое стекло, которое у нас является частью дверцы, и 2 боковых стекла, все они украшены вот таким вот чугунным узором. Основная подача воздуха здесь осуществляется сверху, то есть система горения здесь подовая. Снизу у нас также есть регулировка вторичного притока воздуха. Керамический шнур, проложенный под стеклом, и керамический шнур, проложенный по контуру двери. Систему очистки боковых стекол производитель тоже предусмотрел.